Всем привет! С вами канал LPS Настя. И сегодня я сниму видео только для канала LPS Кейт Свитл. Прости, что я неправильно произнесла. Только хотела поговорить. Я сегодня покажу моего любимого пэта. И вот мой любимый пэт. Да, это та же собачка. Я не знаю, почему она мне так нравится, но она подходит и к роли и мальчика, и девочки. Если снять, конечно, украшения он очень красивый. Или она очень красивая. Сейчас, например, сниму украшение и покажу вам, как будет это. Так как мало ресничек, наверное. Так что вот, я вот Так вот, он мне нравится лишь потому... Хотя не потому. Он очень красивый. Это, кстати, из новой коллекции, у кого снимается голова. Ну, ты знаешь, что он как бы, не знаю, можно ставить ему сюда украшение или ей, и сюда, и на голову, что хочешь. О, ты, на голову ему поставлено именно, поставлена именно... поставлено именно украшение вот это для него. Эту кошку я покрасила, <свят> так как э, немного испачкала ее, и она впиталась вот этого персика я очень беру. Он, во-первых, белый, белоснежный, ведь аккуратный. Я, я ну не, я не знаю даже как сказать, он мне очень нравится. Безумно. Он очень красивый. Такой как. Он, конечно, из мультика, да. Little spat Sp shop. Я не знаю, почему, но я купила э, эту коллекцию лишь потому, что вот этот песик мне очень понравился, а с этим пёсиком шли еще три пэта. Я не буду сейчас о них говорить. И, кстати, эта кошка одна из этой коллекции. -да. И он мне очень безумно нравится. Прости, клип я не сняла. Я не знаю, я боюсь, что я что-то напортачу, и просто мне меня не получится ничего. Ну так вот, вот мой любимый бэт, классный очень. Я его берегу, как ты видишь, он чистенький. Я его мою, правда у меня немного образовалась ржавчина, я ее смою. Но мне он безумно нравится, ему здесь пластики, клетки, я не знаю. И вообще он весь суперский. Ну думаю на этом все, что ему еще сказать. Кстати, у него глаза очень такие отсвечиваются, как лаковые, но я не красила лаком. Да. Ну, думаю, на этом все. Спасибо, что ты обратила внимание. Пока.